дорогие друзья, с вами я, Игорь, и я рад приветствовать вас на своем канале. В этот просто замечательнейший денек мы будем не продолжать проходить Майнкрафт. Вы думали летсплей? Что вы думали летсплей? Нет, конечно же. Как вы можете уже увидеть, я как бы в плоском мире. И я сейчас аккуратненько повернусь, чтобы вы не видели, что за мной. Все, вы ничего не видели, вы ничего не видели. И так вот, ой, ну ладно, все, вы уже увидели, что я построила такой вот ужасный домик в креативе. И так вот, и для чего же вы думаете, я его построила так, чтобы покрасоваться? Нет, конечно, потому что он ужасен, я сами, что он ужасен. А для того, чтобы показать секретную постройку, это камин, да. И было много очень вариаций камина, но мне вот конкретно понравилась именно эта вариация. Если вы хотите узнать, как же ее можно построить, то мы сейчас переместимся в какое-нибудь место в этом плоском мире. Так, какие-то у нас координаты, я посмотрю. Так, это у нас координаты. Понятно, мне, в принципе, пофиг. Ладно, давайте куда-нибудь туда просто слетаем и все. Туда, не туда. Ё-моё. Вон куда-нибудь вот где-нибудь, чтобы уже... Все. Вот здесь мы построим этот камин. Итак, для этого нам понадобится блок кирпича. Нам понадобится, естественно, зажигалка. Нам понадобится, естественно, ну, конечно, зажигалка, как без нее. Нам понадобится незерит. Ну, может быть, адский камень. Я не знаю, как у вас будет, но я точно не знаю. И если вы хотите такую же трубу, вот как у меня, ну, в принципе, вы знаете, что паутина там, это я не буду объяснять. И еще нам нужна печка. Нам нужна печка. Нам нужен уголь. Это на ваше уже усмотрение. Ой, блин, я на вторую нажал. Блин, что там было? Там была зажигалка. Так. И, ну, любая еда. Давайте, это у нас будет сырая свинина. Все, это у нас будет сырая свинина. Так, все. Начинаем строить. Во-первых, нам нужно сделать такой небольшой вот... Давайте-ка начнем, скорее всего, с незерита. Ставим незерит, поджигаем его. И чтобы, когда мы смотрели на камин, его не было видно, потому что, ну, камин, это нормально. А это что за дерьмо? Дерьмо какое-то. Поэтому мы здесь ставим печку, чтобы камин был рабочий, и чтобы там можно было переплавлять всякие там вещи. Все. Давайте не будем ничего переплавлять. Я не боюсь, все нормально. Итак, давайте-ка немножко здесь вот так вот. Так, здесь надо немножечко вот так вот застроить, чтобы ни с каких сторон не было ничего видно. Вот как-то так. Делаем еще немножко тут сюда. Нет, и вот немножечко сюда. Потом берем небольшое расстояние здесь. И все это расстояние мы тоже должны заполнить обязательно кирпичом. Потому что, ну, кирпич красивый блок, ребят. Особенно камин. Ребят, я ни разу не видел камина без кирпича. Не знаю, мне кажется, камин без кирпича это как... Стул без ножек. Что это такое? Что за дерьмо я только что сказал? Неважно. Итак, продолжаем его делать. В принципе, он уже практически готов, можно даже сказать. Так, мы немного... Да, ролик получился, конечно, не особо большим, но сейчас я немного дострою. И вот, в принципе, вот так вот он может... Но это еще не все. В принципе, давайте его сейчас еще как-нибудь попробуем украсить, этот камин. Так, и так. Ну, еще можно вот... Ну, вот здесь как будто бы, типа, сюда что-то идет. Давайте вот так вот сделаем. А, я вспомнил как... Блин, печка сломалась. Фак. Печка сломалась. И здесь постоит. Ну вот я сделал в своем камине, может быть, вы видели. Я сделал как-то вот... Ё-моё, летать не умеешь, что ли? В креативе. Блин, ребят. Как-то вот так. Вот я сделал вот так вот. По-моему, мне кажется, так красиво. Красивее будет как-то смотреться. Вот, как-то так. Вот. Ну, видели, что я еще не... Это еще не все. Во-первых, я сделал еще вот здесь вот небольшие такие штуки. Тут сделал. И еще мне надо, смотрите, ребят. Еще нам обязательно нужно кресло. Кресло в Майнкрафте, если у вас нет модов. У меня в какой-то версии они точно были. Какой-то мод такой был такой мод, 100%, я помню. Так, давайте делаем вот такие вот кресла. Если у меня были просто кресла, давайте делаем такие диванчики, само собой. Ребят, диванчики еще... Но мне нужна табличка. Табличка, ну, вы, наверное, уже давно поняли, что диванчики легко делать с табличками. Они очень похожи, когда становятся. Наверное, уже давно, знаете, будем еще писать. Вот так вот. Готово. Во, красиво. Вау, офигительно. Офигительно. Так. Так, теперь осталось только нам взять. Это все нафиг. Кроме... Ладно, все удалим. Опа. Вот так вот.
все делается. Берем сырое мясо и еще один ставим. Зачем? Ой, ты что ж ты будешь делать? Я в Майнкрафт играть не умею, блин. Итак, это сырое мясо. Для чего же нам 2 сырых мяса? Чтобы все было очень красиво и чтобы это было действие. Как так получилось? Нет, без понятия. Неважно. Так, здесь мы переплавляем, а сюда мы переходим так и просто сбрасываем все сырое мясо. Во, чтобы было красиво. Смотрите теперь, как красиво получается. Типа на печке что-то, типа в печку что-то делает и рядом с камином. Вот, смотрите теперь, как все красиво получается. Давайте еще для красоты сейчас сделаем паутинку. Так, паутинка у нас здесь где-то была. Вот паутинка. Так, сюда, оп, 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 оп. Оп, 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 и оп, оп, оп. Вот, вообще, смотрите, ребят, если вы все запомнили, то смотрите теперь, какой у нас камин получается. Им же можно украсить что угодно. Да, он немного большеват, но, блин, он, черт возьми, он очень красивый. Мне он очень нравится, это безумно стильное, мне кажется, так. А, вы в комментариях писали, что мне надо сбавить зрение под 80. Что так будет удобнее. Вот так вот, как-то так. Я не знаю, мне как-то так, может, не особо. Мне как-то так не очень. Блин, это ужасно, мне так, это неудобно, блин. Серьезно неудобно. Только, к сожалению, со временем мясо попадает. Но если вы, например, наберете, например, стак, и будете бросать хотя бы по 2, чтобы казалось, что их много. Вот. Кажется, что их много. На самом деле у вас еще много этого мяса. И вот, и так, ну, это, наверное, хорошо делать комментиком. Ну, а на этом все, народ. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И да пребудет с вами Майнкрафт. Всем спасибо, всем пока. Очень стильно и безумно красиво. Так, давайте-ка еще.